Здравствуйте, меня зовут Рамиля. Я заказала ремонт в компании «Квадратный метр». Почему? У меня просто нету времени. Мне, в общем, нужен был ремонт сделать, чтобы как, под ключ. От и до, чтобы был. Вот, потому что у меня нет времени было ходить за материалами, да, все это контролировать. А ребята сами все купили, все сделали, начиная от предчистовой отделки и чистовой. То есть вот полностью ламинат, обои, все мы согласовывали по WhatsApp, да, что это сам, мы покупали, вот. И они все вот сами сделали. Я, в принципе, вот довольно, вот посмотрите, вот так кухня сделана. В принципе, все красиво. Я и хотела такой зелененький цвет, это было приятно. Вот. Плитку, вот все это вот выбирали. Вот смотрите, вот как санузел сделан. Мне, так как маленькие метры, тут вот пришлось сделать душевую, очень даже удобная. Хорошо все сделано. Спасибо им большое. Я всем довольна.